Добрий день, дорогі друзі. Ти також -то хотіла запитати щось. А, -а, а я дуже люблю дівчата мультики. і дуже люблю грати у по побу. Я дуже люблю, дуже. Ну, що я можу гарантувати без проблем? На каналі Київ ми будемо показувати вдвічі більш мультиків. <плодисна> Жити невозможно. На, на пенсию, которая 1100-1200 гривен, то есть так же невозможно жить и учить детей, когда учителя получают полторы тысячи, 1700 гривен. Каким образом можно лечить, э, э, лечить людей, когда медсестры получают заработную плату меньше двух тысяч? Я уверен, что социальные доплаты должны быть этим э, группам населения. Точно так же этим группам населения должны быть не только доплаты, а также льготы. Карточки киевляне, на которых, к большому сожалению, не работает, всплыли факты, что каждый владеющий карточкой может, может покупать медикаменты на 30% дешевле. Никто, правильно, неправда. Потому что это прописано в законе, но не каждый, никто не может это сделать. Цены те же самые, а те, кто продает, 30% получают из бюджета себе. Мы снова возвращаемся к коррупционным схемам. Снова возвращаемся к тому разворованию бюджета. Я твердо уверен. Нам необходимо наполнить бюджет. Смотрите вопрос, в метро. Он очень интересный. Нам необходимо 4,5 миллиарда гривен для того, чтобы построить э, мост. Это можно за полтора года. Ввести мост в эксплуатацию, в том числе скоростной трамвай, который будет связывать троещину и подвозить к метро. Для того чтобы метро прошло, нужно 18 миллиардов, чтобы проложить его. Общественный транспорт я пойду получил. Это как задание, я понимаю. Это то направление, которое мы должны э, делать. И это наша встреча не первая и не последняя. Будучи мэром, я беру на себя обязательства встречаться, получать задания, чтобы каждый высказывал свое мнение о тех реформах, которые проводятся, или тех вещах, которые не сделаны. Это очень важно. В Теренках есть ипподром. На сегодняшний день я знаю, что там хотят построить какой-то там комплекс вместо этого, торговый комплекс вместо и подромы, да. То есть, как бы, вопрос в том, что почему не люди не спрашивают, люди не хотят, чтобы там что-то было, типа комплексы, развлекательных центров, у нас строят и там, и так уже какие-то там. Я знаю, я одно могу вам сказать, эподром будет на своем месте. И те люди, которые занимаются конным спортом, будут заниматься конным спортом. В любом современном городе, Существует ипподром. Если мы хотим стать европейской столицей, то Киеве необходимо не новый строить, а сохранить то, что нам досталось. Более того, приумножить это. Так что я могу вам пообещать, на месте ипподрома будет стоять ипподром.